Девочки, всем привет, друзья мои. Вот так вот выглядит у нас наш зал прекрасным образом. Все тут позакрыла. Вот такая вот у нас здесь красота есть. Мы делаем себе камин. Сегодня была фирма. Он тут работал. Я смотрю, ободрал он немножко нам стены. Придется немного потом закрасить, но ничего страшного. Вот там вот тоже приклеивал. Он приклеивал полностью здесь этот шлаух. Как это по-русски-то, боже? Скажите мне, я вам скажу. Короче, он вот так вот приклеил целлофан. Вот так вот прям сюда. И там в нем работал, как в туннеле. Чтобы не летело все. Ну, все равно, конечно, летело. И тут он положил на пол, у него было подложено. Тоже такая специальная, короче, сумка, как или как сказать, емкость, короче. Но все равно, конечно, нападала. Я сейчас уже везде пропылесосила и помыла пол. Ну, протерла, конечно, естественно, паркет-то. Вот такая красота. Здесь у нас есть две роры. Два вот этих дымохода, наверное, так, да, девчонки? Короче, вот две шахты такие. С этого сварила варенье малиновое. Запах стоит на весь дом. Обалдеть, полная кастрюля получилась. Собрала. Красота. Надо будет сейчас по баночкам разлить. Короче, вот здесь у нас есть, вот видите, такое выступ, как бы, да. Здесь есть одна шахта. Это для отопления, мы дизелем, да, топимся. И вот та шахта, которая вот я сейчас обошла вокруг, получается, да, там вот здесь надо будет дырку сделать, потому что камин будет здесь стоять. Здесь. Мы хотим его здесь ставить, этот камин. Вот. И шахта, короче, для дымоход для камина, он был отдельно. Мы когда дом этот покупали, я спросила насчет камин поставить. Они говорят, да, шахта есть. Ну, как бы роры вот эти вот, да. Вот видите. Единственное, говорит, мы не ставили, потому что, ну, как бы, они его, этот дом формитовали, под миту отдавали, то есть под всегда, ну, под съем снимали. Теперь нужно будет эдику вот здесь тоже сделать такую же дырку. И будет вот такой рор, труба, получается, да? Вот сюда и потом там вниз, получается, и будет камин стоять, короче, вот так. Вот такая у нас куролесица сегодня тут творится, господи. Не хотелось бы, конечно, вот отсюда сюда иметь вот этот, как бы, дымоход, но по-другому никак нельзя было, потому что рора вот здесь. Это если только вот здесь ставить камин. Можно, конечно, было бы, да, выводить. Ну, как-то, я не знаю, здесь нецелесообразно просто. Тепло как бы будет здесь, а туда, в зал дальше. У нас зал, потому что, видите, делится. Тут у меня просто не убрано, девочки, поэтому показывать сейчас толком не могу все. Но вот здесь зал. И вот там, видите, еще идешь, там еще продолжение. То есть переход. Можно и здесь вот заходить с кухни, получается. Вот с прихожей, да? И можно с прихожей еще заходить вот здесь в зал. Ну, там это все эти еще рабочие, эти, ну, мы тут и тепих убрали, и все, и шкаф вот этот отодвинули, естественно, да. Шкаф потом я со временем, надеюсь, что я уберу его отсюда. У нас тут, если планы какие есть наши, все хорошо будет, то получится, если то будет классно. Вот так. Короче, вот такие дела у нас тут творятся пока. У меня тут арбуз шикарный. Сладкий, да, не знаю какой степени. Прям настоящий арбуз арбузный. Жалко, семечки сейчас вот выводят, вот эти арбузы без семечек. Я люблю семечки. Они полезные, кстати. А сейчас они все эти арбузы без семечек, короче. Я тут убралась, вот сижу в походно-полевых условиях. Стул грязный, вымазали.
Ой, все очищать потом надо будет. Вяжу, все равно пытаюсь, немножечко вязала. Чуть-чуть. Немного отдохну, думаю, повяжу хоть чуток. И это они сделали, получается, у нас. Вот эту дырку сделал он. И у Оксаны тоже. Там тоже будет у нее... вот там живет моя дочь наверху. Все живем мы. У Оксаны тоже наверху. Тоже камин. Тоже так же сделал. Девочка, урожай из 2 кустов. Не могу, как хочется. Но тем не менее он был. Так что да. Покажу вам, что тут я садоводничала. Вот такую красоту. Это маленькие эти, которые, они стояли в тени каждый день, ну, постоянно, да, кажется, все время. И вот этим воздухом горячим все равно их тут обживарило. И вот у нас сегодня было более-менее, вчера чуть-чуть дождик моросило, позавчера тоже так немножко. И вот видите, цветочки живые появляются, вот бутончики более-менее такие. Эти все такие никакие, но я их сейчас все равно все пообрежу, отсниму видео вам и пообрежу, чтобы они концентрировались на корнях. Вообще вот эти маленькие розочки, они очень привередливые растения, очень. И они там их растят в этих в парниковых условиях, естественно, на таких всяких очень много всяких удобрениях и все. Вообще очень плохо приживаются. Посмотрим, что будет. Здесь камни надо все повыдрала, выстригла. Лаванду убрала. Сейчас покажу, куда. Здесь надо будет шлангом пройтись, помыть. Вот эти вот гортензии разных всяких цветов и разные вообще. Вот тут несколько растений, которые, девочки, мы с вами втыкали вместе. Видите? Вот одна, вот вторая. Другие совершенно разные. Тут это тоже я втыкала, да? Значит, втыкала. Да, втыкала. Выросли. Угу, принялись. Я уже не помню, где чего я, куда втыкаю. И на раз и это... Они принялись. Да, там он еще одна, вот эта вот третья. Это Баурон гортензия. Она цвета меняет. А это другая. Видите, мелкая и такая фиолетово-синяя, голубая такая. И вот тут вот еще несколько их. Они тут бедные в хризантемах растут, стараются. Видите, вымахали. Это другие уже. Короче, да. Эти хризантемы я буду убирать, девочки. Вот эти вот дылды. Надеюсь, видно. Вот эти дылды убирать буду. А сюда буду насаживать еще ярус. Я надеюсь, что у меня получится. Я сегодня без рук, без ног. Мы так рано встали. Господи, что там прицепилось-то. Красота начинает опять расти у меня тут. Здесь копать начинаю потихоньку. Ревень срезала, уже положила в этот удобрение. Короче, будет розы мои огромные. Они большие такие, классные. Эти розы букетами цветут. Вот так иду, выхожу в огород. Любуюсь, всегда иду красотой своей. Говорю, что, как любовь моя, как у тебя дела? Вот 20 центов. Диплоденька, красоточка. Вся пушистая и зеленая. Стол накрытый. Ой, потому что дожди. Вот эти вот кресла на шперке взяла. Выкинул кто-то их. Я их взяла, подобрала. В багажник загрузила, мне 4 влезли в машину. Там еще было 2. И при мне еще одна девка подъехала, забрала 2. Ой, не могу. 2 дурака, да? Одни выкидывают, другие к себе забирают, в машину складывают тут же. Пусть я их маленечко обшкубрю. Или как это? Обетываю немножко. И потом покрашу. Они в магазине, я посмотрела, такие стоят почти 50 евро. Прикиньте. Обалдеть. Так, у меня вот тут мой огород. Потихоньку надо посадить от пасынков. Видите, позеленел, как за пару дней. Тут дождик покрапал немножечко. И прям все сразу кайфон. Так. Тут все вот это будет. Цвет уже будет видно немного сейчас, да? Капуста вот эта вот на одном короче, на одном кочерышке 2 капустины. Это что у меня такое? Тут грибы выросли. Ха, классно. Надо их срезать. А я взяла траву резать этим курям. Пойду порежу. Супер. Чё? Хи-хи. Никто не проел. Не. Какая красота. Вкусно пахнет. А здесь кто-то уже сожрал немножко, да? А верхушку объели уже немного. Ничего страшного.
Смотрите, как интересно. Слушайте, поливаю уже постоянно, да, ничего нету. А дождь прошел, понеслась. Грибы поперли, они ж тут были у меня. И вот по-новому, может, еще где есть, надо посмотреть. Слушайте, грибочки. Вот эти вот пасынки, вот помидоры навтыкала, стоят пока. Посмотрим, что будет дальше. Это болеет. Ой, здесь крот как постарался, нарыл, все перерыл. Угу. Молодец, классно. Вообще суперски. Ух, аж смотрите, сейчас. Смотрите, видите, сейчас дыры. Хоп, хоп, ямы. Ямы, дыры, ямы, девочки, помидорочки. Мои спеют. Эти стоят, видать, походу принялись пасынки. Я же повтыкала, этот вообще прям хорошенький какой. Даже вот этот рядом воткнула, думаю, ну как бы совсем такой никакой. Походу принялся, жара даже не поэтому. В следующий год вот эти вот посажу только. Черешки вкусные. Вот эти не буду садить. Сладкие почти, как ягоды. Они неплохие. Внизу сегодня вот здесь вот собрала. Уже этот салат ели на обед. Вот эти вот огроменные. Прикиньте, смотрите. Помидорищи. Сами деревья почти с меня ростом. И помидоры. Огромные. Это фляж томатный. Видите? Тут уже подвязывала. Как бы не обломились, думаю. Вот этот вот прижгло. Немножечко прижгло. Во. Помидорище. В руку не влазит. Классный. Красота. Там красные гладиолусы зацветают. Девочки, у меня как попало. Вон пинк. Будет тоже красивый. Все понатыкано и понапихано, девчонки. Да, правы вы. Все правы. Абсолютно все. Этих меня в этот раз тоже малину подвязывали. У тебя тут бардак в огороде и там, и тут, и, короче, это. Я говорю, слушай, не бардак, чтобы был. Что ты мне не сделаешь? Я тебя уже прошу, сколько грядки сделать. Вот от жары они какие-то, видите, такие. Они вкусные, но как-то они не особо это, сочные. Ведь хоть и поливала. Сладкие, конечно, все равно. О, подрос маленько. Поливаешь, заливаешь, толку мало. Дождичек маленько даже покапал, сразу. Вид совершенно другой. 6 штук на одном кусту. На первом ярусе. Угу. Полить немножечко надо. Лаванду везде повтыкала. Девочки, вот эти розы, которые я посажу, ну, здесь садила, видите, немножко зелень выпускают. Короче, стоят хорошие, бодрые. Вот что я говорила, еще будет здесь. Вон там гортензию на заднем плане. Эти гладиолусы уберутся. Здесь у меня детский сад из лаванды. Понавтыкала лаванды везде. Там он зальбайчик опять, мой шалфейчик. Эти надо будет мне обязательно сейчас подвязать все. Не подвязать, а завязать везде. Пусть будут стоять до осени. Чтобы потом знать, где выкапывать. А то вот это вот молодняк, это я пооставляла в том году. Не видела. Оставила, и вот они в этом году мне поперли. Что ты тут делаешь? Во, цукин тоже немножко оклемался от этой жары. И листики позеленели, а то прям вообще кошмар был. Малиночка подспела, надо будет Оксане сказать. Пособерет, пойдет малинку опять. На том большом кусту тоже есть. Здесь тоже есть много. Здесь тоже поспела, я смотрю, прям хорошо. Малина. Надо Оксане сказать. О, провалилась. Груши не знаю, сколько останется. Потому что такие крупные, большие. Жалко эти осы. Собаки осы. Осы, кротыков только нет. А это маленькая красоточка. Прям люблю ее. Надо будет ее сформировать немножко. Осенью подстричь. Малюська. Ну, вся в яблоках. Вся. Девочки, у меня что есть тут? Волшебство опять. Мой волшебный огород.
Все по заказу. Грибы. Потом я тут как-то думала, блин, Иван-чай. Что-то выпало мне в этих... ну, на ютюбе. Девчонки. Смотрите, кто у меня есть. Он уже, правда, отцвел. Я все вам не покажу никак. Аба, прикиньте, Иван-чай растет. Ё-моё. Я так обрадовалась вообще, когда увидела. Думаю, классно. Прилетели семена откуда-то по ветру. И подсеялись мне там. На пустыре вообще, на моем. В заброшенном там лесу. Капец. Надо будет немного семена взять сюда, что ли, куда-нибудь подсадить или что. Не знаю. Куда-нибудь. Чтобы там не поскосили. Вот такие у меня дела. Огородные, девчули. Куча эти лежат и будут еще лежать. Все. В земле ноги. Блин, одна неприятная вещь. Ага. Тоже вот маленько. Ну, эти огурцы, наверное, все, кирдыки. Наверное, походу. Не знаю, конечно. Чуть-чуть позеленели, конечно. Эти вот листочки. Не знаю. Короче, да, огурцы никак. Земля, потому что ни места, ни земли им толком. Ладно. Вообще я люблю очень сильно помидоры. Помидоры я люблю больше, чем огурцы. Но огурцы тоже нужно есть, потому что огурцы очень полезная вещь. Против, по-русски называется Альцгеймер. По-немецки называется Альцхаймер. В огурцах содержатся такие полезные вещества, которые не дают развиваться клеткам Альцхаймера. Вот куда он попер, этот огурец, а толку от него. Желтый весь